Так, сигнализация односторонняя. Конвой XS6. Что тут? Ого, сирена. Вау. Завопит, так все убегать будут. Так, это лишнее. Инструкция. Инструкция на русском, это хорошо. Установить, в принципе, сможет любой. Все доступно, понятно. Так, это не надо. Провода. Так, блок. Это основной блок. Так, тут наклеена гарантийка. Самое главное, ее не отдирайте, а то гарантии не будет. Два брелочка, симпатичные, с хромированным ободочком. Тут у нас закрыть, открыть, багажник и бесшумный режим, либо поиск машины. В принципе, такие удобненькие, тяжеленькие. Они с батарейками? Да, уже сразу все встроено. В принципе, ну, не дешманская, скажем так. Потом, это у нас реле блокировки. Ну, это стандартно. Так, датчик удара с регулировкой чувствительности. Его куда-нибудь на кузов бросать не буду, чтобы не разбить. Так, это концевичок на багажник или капот. На двери, в принципе, в машине стоит какие-то стяжечки для удобства, скотчик, еще скотчик. Так, а тут у нас куча проводов. Да, разобраться, конечно. Электрику это легко. Провода распаковывать не будем. Это колодка для реле. Это у нас сервисная кнопочка, которая прячется куда-нибудь в авто. И мигающий индикатор. Сигнализация, в принципе, это неплохая идет. Скажем так, не самая дешманская. То есть, хоть по надежности доработать будет. Берут у нас ее, в принципе, неплохо. И, что удобно, сразу в комплекте идет с сиреной. По функциям, в принципе, рассказывать даже и нечего, все стандартно, открытие-закрытие, поиск машины, турботаймеры. А, тут, кстати, еще что удобное есть, это пошаговое закрытие, то есть вы можете, точнее, или открытие, как оно правильно, не знаю. Можете сначала открыть свою дверь, потом все остальные двери, либо же сразу все, кому как удобно. В принципе, сигнализация неплохая, можем рекомендовать. Да, хорошенько.